число этого месяца. Первое радио в Илате по системе «Все включено». Пятизвездочный гостиничный комплекс Magic Sunrise Club. Там мы размещаемся. Четырехразовое питание, напитки, включая алкогольные, джакузи, сауна, 2 огромных и на один открытый спортзал, детский городок, лунопарк с аттракционами, комната с игровыми аппаратами, путешествие на джипах, лошадях, круиз на яхте. Каждый час бесплатная подвозка от гостиницы в центр Эйлата и обратно. Выбор развлекательных программ огромен, как я уже говорил. Теперь, собственно, о них. Город с Игорем Красковским, 80-е, 90-е. Хиты наших дней в проекте, танцевальном проекте «Хит по радио» вместе со мной, Женей Бравашовым, караоке с Григорием Штормом, концерт Влада Зерницкого. Еще здесь будет выступать. Какой, кто это будет, я расскажу чуть позже. А также специально для милых дам шоу Чип энд Дейл. Не забывайте, все включено. Звоните прямо сейчас, предварительный заказ. 03 944 11 11. 03 944 11 11.